Я смотрела в интернете самые популярные форумы и заметила, что людей больше всего интересует, когда же в Украине будет мир. Мне кажется, есть люди, которые могут дать ответ на этот вопрос. Именно поэтому я в Верховной Раде. Почему люди на улице перестали друг другу улыбаться? Ну, я з вами не згоден, улыбаются. От у нас в Одесі всі улыбаются, видите, і я вам улыбаюсь. Це, мабуть, злые люди тільки не улыбаются, Добре, завжди улыбаются. Вони думають про те, чи вони завтра будуть кормити свою сім'ю, де ми завтра заробити гроші, щоб продержатися на плаву. Многие люди находятся действительно в беде, особенно те, которые находятся в зоне АТО. А вот как сделать так, а чтобы вот... люди счастливее стали? Безусловно, люди должны чувствовать защиту и поддержку государства. Лучше работать депутатами правительства особенно. Нетерпимость коррупции э, это то, что позволит очень быстро решить внутренние проблемы Украины. Ну, наверное, думать о хорошем. Ну, надо быть оптимистом и искать в жизни. Что-то такое доброе, хорошее. Вот вы мне улыбни... улыбнулись, так? И мне тоже хочется улыбаться. Как никогда нам нужна любовь, Вера и надежда. Вот. И очень хочется, чтобы все были просто добрее. Ну, в том числе и улыбаться, наверное, друг другу чаще. Помните, как говорил барон Мюнхгаузен: люди, смейтесь. все глупости на этой земле делаются с умным лицом. Нужно смотреть чаще СТВ, и это поднимает настроение и будет призывать к улыбкам. А что для вас счастье? И когда все окружающие здоровы? Самореализация достижения. Верные друзья и любовь любимой девушки. В том, что меня любит кохана женщина и дети. Когда ты находишься в состоянии или любви, или хотя бы легкой влюбленности. Быть нужным, необходимым, полезным. Когда ты приходишь на работу и на, от работы получаешь удовлетворение. И счастье в том, когда меньше гибнет людей на Востоке. Когда в Украине будет мир? Вы задали очень тяжкое питание. и, на жаль, от него посмешка возникает. Это неведомо, я думаю, это известно только Господу Бог. Давайте спросим этого президента. У начальника генерального штаба. Я могу одно сказать, мы должны сделать это все возможно. Все об этом молимся. Если мы не хотим быть изгоями и беженцами в своей стране, мы должны действительно объединяться для решения вопроса. Потому что в основе этой войны лежит очень серьезная коррупция. Если мы не добьемся высокого уровня доверия граждан к власти, если мы не добьемся ответственной власти, ответственного лидерства, высокого уровня реформ, борьбы с коррупцией, страна будет погружаться в все более и более глубокую войну. Я думаю, що це може затягнутися і перетворитися в ситуацію, яку має Ізраїль. Якщо б я мог заглянути психічно ненормальному Путіну в голову, я б мог дати вам відповідь на такий питання. Тогда, когда Путин поймет, что с народом, э, будет, коли Путін зрозуміє, що воювати з народом це безперспективне мероприятие, ми ще должны ряд дуже серйозних Але Ну, обов'язково буде, ми повинні це вірити. Коли будемо боротися за неї, коли будемо цінити життя кожної людини, коли будемо розуміти, що немає нічого рідніше, рідної. Когда вы победимо? А примагатье только сильные? иначе когда станем сильными? Все протесты, Москва единовитая, что если мы дамо, тогда и будем мир. А мы дамо? Ясное дело, в чем мы никто не сомневается. Депутаты сегодня огромные молодцы. Они ответили на все мои вопросы и дали понять, мир обязательно наступит. Главное верить. Целую вас, мои хорошие.